Нужно выбираться отсюда. Черт! Что это за шум? Нужно поскорее вернуться в клетку. Главное, чтобы он не заметил, что я вылезал из клетки. А? Так, погоди-ка. Что-то здесь не так. Видимо, показалось. Нет, нет. Кто это там шумит? А? Так, погоди-ка. Что-то здесь не так. Видимо, показалось. Нет. Что это за шум? А? Так, погоди-ка. Что-то здесь не так. Видимо, показалось. Нет. Нет. Что это за шум? Нужно чем-то запереть дверь, чтобы у меня хватило времени сбежать. Ну, живо открывай дверь.
черт возьми!